хода, у нее кошачьи движения, у нее косые рычаги. И как работает английский сеттер, так не может работать ни одна другая собака в стиле своем. Когда английский сеттер находит дичь, он припадает к земле, и от этой картины глаз, конечно же, не оторвать. Полные антиподы, значит, пойнтер и английский сеттер. У пойнтера стойка высокая, у английского сеттера стойка прижимистая. Но это покладистые собаки, корнями уходят к спаниелям. Вот. Все лучшее, что было наработано веками охотниками, здесь воплощено. Кто заинтересовался этой породой, можете подойти к представителю породы, либо позвонить кинологу, она вам все расскажет и покажет. Замечательная порода, давайте похлопаем.